Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Как дела? Да нормально, по чуть-чуть. Чем занимаешься? Нормально. За с россиянами пообщаться? О, здорово. Какие-то есть специфические специ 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 темы у тебя? Для... Ты откуда будешь? С тросов. О, слушай, у тебя есть что-то красное дома? Не нужно показывать, там, вещь или предмет? <свят> Блин, в данный момент нету по квартире ничего красного. <свят> Ни носков, ни трусов, ничего нету. Блин, нелюбимого цвета. Слушай, просьба. Купи что-то красное. Положи где-то в Ростове или в Ростовской а -а -а. области. Ищем, Это... ищем красную линию. Что что? Красную линию ищем. А, -а, -а. я понял. А, а зачем? Ищ ну, Лавров говорит, что хочет посмотреть на военную доктрину по применению ядерного оружия. А Медведев уже второй, третий год говорит о каких-то красных линиях. Мы их просто еще не нашли. Я понял, что ты... А, все, хорошо. Разговариваешь. Все, слушай, красавчик. Некоторые не понимают. А там вот такая красная линия, как у всех, страну тоже рассматривает. А у вас метро... У вас метро... И тогда Потому... будет красная линия. А, так понял. Слушай, а у вас метро есть в Ростове? В Ростове нет. Ростове нет. Возможно, красная линия это красная ветка. Или Красная площадь. Ну, точнее, а Ростов. А, нет, подожди, слушай. Я смотрел видео там возле Курской атомной электростанции еще ничего красного не принесли. Там нету красной линии. Да что там уже все уже там. Не доходили. А, не дошли. То есть не. Мы а готовы. если прилетит. А Захлянулись если... там. А если что-то прилетит. В посадках А если что-то прилетит? Да а что там прилетит? Ну, что-то красное. Что -то, что -то, кусок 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 кусок. Ну да, мешксалом салом бом... И да поля б... Так слушай, а вот серьезно, типа, вот на твоем мнении, у вас есть военная доктрина. Вот. Но... Она же вроде бы применяется, когда на Россию кто-то нападает. Я так понял, мы на вас не нападали. Мы войну не объявляли, чувак, а вы воюете. А у вас спецоперация. Если бы мы воевали, у вас городов бы не было. Ты хотя бы знаешь, какое, различие между войной и спецоперацией? Да, конечно. Объясни. Так конкретно точно. Специальные цели. А у вас просто ваши руки не Смотри, говори, говори, я тебя слушаю, а я кое-что найду в Уголовном кодексе Российской Федерации. Говори. А говорит, я разговаривал. Понял. Ну, тогда я тебе прочту, почему Российская Федерация полностью... Об... Уголовный кодекс Российской Федерации 353 статья. Планирование, подготовка, развязывание или ведение агрессивной войны. Первая статья. Планирование, подготовка или развязывание агрессивной войны наказывается лишением свободы на срок от 7 до 15 лет. Второй пункт. Mm -hmm. Ведение агрессивной войны наказывается лишением свободы на срок от 10 до 20 лет. Никакой войны не будет. Вы не можете ее объявить. Вашего Владина Владимировича в таком случае нужно будет посадить на... Что случилось? О а какой ты войне говоришь, если ваш, ваш уголовный кодекс запрещает объявлять войну? Ты, ты, прям, ты, на суток, ты наверное, пятый, шестой, который так начал, знаешь, да? ты прям даже мужик, я, ну, в уши говнул, В основном любите говорить про какие-то там у нас нефтепассы горят уже седьмой год, наверное, э там, -э -э -э, седьмой месяц. Пускай горят. Потом... Под говорят, что по подожди. Это ты говоришь о пролетарской Ростовской области и о Каменском? Что там? Шо под там, пролетарском да. горит 12-й день, а под Каменским горит второй день. Но это нормально. А, ну да. Конечно. Так что, я не пойму, что за война? Вы же не можете ее объявить. А? Вы же не можете объявить войну. О какой войне ты говоришь? Почему? почему не можем? Уголовный кодекс Российской Федерации запрещает. При чем уголовный кодекс? При том, что, при том, что нужно не... Это нести... судебная инстанция, у нас есть конституция. Это ты что, где ты живешь? У вас, у вас конституции нет. Ссылайся на вас, вас понял. Вопросов у вас нет. Не было. вопросов Если нет. Сказать, что, то что, не смотри, вопросов нет. Ты Если... Что, вопросов нет. Если есть конституция, тогда объясни мне, пожалуйста, в какой статье написано, что Россия может применять ядерное оружие. Какая статья конституции? Конституция, ты говоришь, конституция есть, а не закон. Чё там? Ага, откройте маленький секрет. Идет конституция, и там есть статьи. Закон. Закон разъясняет каждую статью конституции. Это твои законы, Иван. Твой уголовный кодекс России. Расист... Иван. Ну ты же Ванька. Ванька. Ты почему, почему не боишься? Нет, меня отправили в службу. Я сейчас нахожусь в Курской области. Как, на... как видишь, мы чуть-чуть прошли. Да, да, я смотрю в Сейчас нормально. Здравствуйте. Я из Омской Сибири. Откуда вы? Омск, Сибирь. А, родом из Сибири, но живу в Украине. Родом из Хакасии, города Бакан живу в Сумах в Украине. Давно были в России. России. До коронавируса в 2019 году. Понятно. Как в России да, Я до 10 лет жил. То есть я в 2004 а? году уехал оттуда. Все понятно. Как, как сейчас живется? Да слушайте. Помимо того, что там война, обстоятельства и так далее. Типа, если это не брать под внимание, нормально живем. Ну, ну ладно, хорошо. Есть, есть вопрос, спасибо. Э, слушайте, возможно, вы будете первым человеком, который ответит мне на мой вопрос. Уже человек 15 сказали нет. Вы лично, вот, лично вы, вы как-то помогаете беженцам из Курской области? Нет. Понял, 16-16. Вопросов больше нету. Хорошо. Если у вас есть вопросы, задавайте. Для, для чего ВСУ в Курску? Слушайте, как я слышал, американская разведка говорит о том, что э, начинают с Курской области, перебивают э, логистику в сторону Брянской области, с Брянской области заходят войска, обходят всю Беларусь, а со стороны Европейского Союза страны НАТО заходят также в Беларусь. Таким образом, они сумеют отрезать полностью Российскую Федерацию от помощи в Калининград, после чего в Калининград будет забран. Это то, что я слышал. Понятно. А вы не думали, думали что из Калининграда на Польшу, Германию, Францию, Прибалтику при полетят ядерные ракеты? Я отвечу вам так. Путину мы отправили перед началом СВО большущую фуру. Баллончиков с красной краской. Он должен был э, нарисовать красные, я понял, красные, ваш, я красные даже линии. Не ну, красные линии, я так понял, где-то возле тайги. Я, я понял. Ну, вот вам и ответ по поводу ядерного оружия. Все, я, я понял. Мы, да. мы, единственное, что я боюсь, чтобы наши войска не пошли в тайгу. Потому что китайцы точно на кнопочку нажмут. Я, я понял. То есть из 30 миллионов оставшихся украинцев 40-миллионную армию вы всяко соберете. Слушайте, в Курской области, так как я знаю, как говорят местные курчане, там присутствуют французы и поляки. Ну, да. То есть украинцы туда не заходили. Это спецоперация, я так понял, НАТО. Ну, да. А мы дали коридор, чтобы они из Сумской области, с моей области зашли. Ну, да. Ну, вы не переживайте, мы еще и Дмитрию Медведеву заказали большущую фуру, она уже в пути. Там не только красная линия, Я там понял. еще и коричневая линия. Я чтобы понял. Чтобы он ну, точно очертил, где можно обос... Я Что понял. Ж, поздравляю, вы побеждаете. Я, Я думаю, думаю, Владивостоку надо подготовиться надо. уже. А мы там, ну, пускай китайцы разбираются или японцы, нам... Но... Мы же референдумы не проводим. Одно дело, если бы, одно дело, если бы мы референдумы проводили, тогда, окей, типа, я понимаю, мы, мы бы были оккупированы. Да так, там зашло НАТО. Понятно. Я, Понятно. скорее всего, думаю, что одна из фур, которая ехала к Путину, она где-то там застряла в Курской области, и ее сейчас НАТО ищет, чтобы отправить я... обратно Путину. Я понял. Потому что Путин никак Ва не может... Ваш сарказм я, я уже понял. понял. Когда, Когда в 91 году Украина отделилась от России... От чего? То... От России у нее было 52 миллиона человек. Сейчас в лучшем случае 25 пять. Вы верны, дорогая идете, товарищи. Когда в девяносто первом году все ж, як же царь, ему было слуха ты про червоні линии. Военная доктрина Российской Федерации. От, все, что нужно знать про эту военную доктрину, это то, что тут все описывается Описується про те, як Росія буде захищатися у випадку, наприклад, якоїсь там агресії проти неї, там, або там якогось іншого тиску, або там, якщо наприклад, буде хтось е, використовувати ядерну зброю. От. Червоних ліній тут е, написали аж на 29 сторінок, як ми зможемо з вами побачити, От, підписав їхній президент. От. Ну, про що тут пишеться? Пишеться про те, що, наприклад, якщо хтось порушить кордон Російської Федерації, от, е, тобто цю красну лінію, от, ось вона, да, то в такому випадку Російська Федерація буде відповідати. От. Е, відповідь ми, в принципі, з вами побачили. От, е, відповідь ще йде по червоній лінії, от. Ну, те, що потрібно розуміти, що там ядерний, ядерного озброєння Російської Федерації. От, як взагалі вони можуть, там, наприклад, натиснути на кнопочку? Натискає лише одна людина. Тобто це їхній президент, натомість військово-політичний е, збір от, Росії. Або по-другому, давайте скажу, щоб ви точно зрозуміли, а Ютуб на мене не образився. Військово-політичні особи верхівки Російської Федерації збираються за тим довгим столом, що є в Путіна, і обговорюють. Методи захисту своєї країни. Вони вже збиралися. І як я розумію, вони жодної якраз червоної лінії не знайшли. Тобто, ну, ми бачимо, що в Курській області спецоперація продовжується, і ніяких жодних червоних ліній по сьогоднішній день ніхто не перейшов. От, це по-перше. По-друге, народ потрібно розуміти, що ядерна зброя це ну, ядерна зброя, це для запугування от, і, мирного населення. Тому що, ну я не знаю. як Якби як, яка б там людина була б неадекватна, наприклад, так я розумію, що все таки вона не натисне на червону кнопку. І якби це дійсно було і правдою, а не маніпуляцією, то вже давним-давно ця кнопка була натиснута. От тому. Росія продовжує розповідати про ці червоні лінії, про цю їхню кнопочку і так далі. І Увесь час вона про це говорить лише в той момент, коли, наприклад, говорять дуже сильно про Україну і кажуть, а от ми зараз їм дамо ось. Це озброєння. А воно може летіти, там, наприклад, на 300 кілометрів і може якимось чином залітати за кордони України. От, і на таких от, новинах виходить там, Лавров, там, Пісков, або Путін, або Медведів. Ну, Ми вже цих красних ліній багато бачили. Це F-16, це Штормшедов, це Атакамси, це дрони, які летять в Росії, там по НПЗ. По аеродромах військових. От, я не знаю, я не перерахую, мабуть, всі червоні лінії, які ми вже прийшли. От, тому я, в принципі, далі не буду перераховувати ви це і так розумієте. От, тому потрібно розуміти, що ну, ядерна зброя це, по-перше, оця казка для місцевого населення. По-друге, це політичний тиск. От можна це так е назвати. От, тому що е, деякі країни вдаються до політичного тиску от, на фоні якоїсь ситуації, і пробуючи маніпулювати ядерним Ну, от, Тому що там, в Курській області вкрат, червоної лінії не було. От, я не знаю, де ми її можемо знайти. Можливо, її дійсно колись там і намалюють. От. Але я в принципі розумію, що е, червона лінія як така, вона десь точно є, по-любому є. От. Але Україна про неї знає. От, Як і в принципі інші країни. Про те, що Росія не буде казати про свою червону лінію публічно, тому що ну, дивіться, я вважаю, що все-таки в ядерної держави червона лінія це її кордон. От. А в Росії, скоріш за все, що, що червона лінія це Хі -хі -хі, Кремль, мабуть, і все. Далі там немає жодних червоних ліній, окрім Кремля. Якось так, пишіть також свої думки в коментарях, що ви на рахунок цього думаєте.